Всем привет! Вы на канале Давид Плей. Сегодня мы будем играть в Локи Крафт. Сегодня я вам покажу, как делать камин. Для этого вам пригодится кирпич, стекло и адский камень и огниво. Я в креативе. Приступаем. Делать обычную яму 4 блока. Так, это сюда. Нет, я ошибся. Сейчас подождите. Так, это сюда. Такого нам камина хватит. Так, сюда и сюда. Ставим вот эти блоки. Теперь это все закрываем. Так, это сюда. Это вот сюда, ребята. Смотрите внимательно, чтобы не пропустить ни одной момент. Забыл, как называется. Быстрая строка. Не хочу. Теперь, ребята, мы берем стекло и делаем не вот так вот здесь все, а вот так вот. Вот это сюда, чтобы можно было нормально потом поджечь. Так, последнее слово делаем. Сейчас сделаем трубу. Так, все готово. Сейчас будем поджигать. Так, берем огниво. Сначала поджигаем задний слой. Это легко тушится. Потом покажу как. Сейчас, подождите, ребята. Дальше посмотрите на вещь. Нет, легко не тушится. Ну вот, сам камин такой хороший. Труба есть. Самое главное, чтобы уходил дым. И нельзя снять камин так просто. Даже его тушим. Так просто. Ой. Все. Так, просто надо кнопку нажать. Сейчас зайду. Как горячо, ребята. Не ходите туда. Я с вами буду прощаться. Всем пока. Вы были на канале Давид Плей. Я показал, как сделать камин. У нас такой камин вот получился красивый. Делайте, пользуйтесь. Все, всем пока.